Мапа, навигатор украинской музыки. Не было ли у тебя каких-то литературных амбиций написать что-то большое в каких-то больших формах, может быть литературных книжных? Сразу скажу, что амбиций никогда не было. Я Без особого. восторго воспринимаю себя в роли писателя именно, да. Вот, потому что журналистика – это пограничная территория, она позволяет выглядеть умным там, где… Ну, с тем багажом, который, когда ты переходишь в разряд писателей, ну просто ничтож. Mm -hmm. Потому что писатель это, я считаю, влыбло должен быть. Ну, если это ответственно относящийся к своему делу писателя, а не графома. Вот. Поэтому нет. Ну, конечно, у меня есть... Роман написанный, у меня есть сборник рассказов. Даже так. Да. Они написаны не, не столько для публикации, сколько я бы назвал это для личного э, опыта. То есть мне надо было это пройти, мне хотелось это написать очень. И сам факт э, просто написания этого, э, он, в общем-то, своеобразной терапией был. То есть я написал, мне стало легче. Хотя два слова скажу, сборник рассказов... Написал я в 2009 году. Он назывался "Сказки об Украине". Вот каждый э, рассказ посвящен э, одному из городов э, в одной из областей Украины. Я э, сочиняя эти рассказы, я хотел нарисовать карту страны своеобразную художественную, естественно. Вот. И мне очень хотелось, чтобы этот цикл рассказов воспринимался как целое. Есть, чтобы была видна страна в целом, во всем. Вот. То есть вот эта на краина, о которой речь сейчас идет, она меня сильно тревожила еще, лет шесть назад. Мне очень хотелось, чтобы это было единой. Почему я понимал, что она не едина ну, в своей глубине? Потому что я каждый год три раза э, садился в поезд, ездил, ехал к маме. Вот, была в Донецке и, безусловно, видел разницу. Вот. Она отнюдь не в том, что там какие-то глупые люди да, или ограниченные. Нет, вовсе нет. Разница восприятия мира. Вот. Количество движения, которое, темпа разнообразия, которое есть в Киеве и в Западной Украине, в том числе несмиримо больше, чем